Это, извините меня, не дернуть ручку унитаза и слить, это работать, это работа депутата. Калісніченка щинив скандал в аеропорту Жуляни. Нардеп під партій регіонів зранку відлітав Сімферополь, але на реєстрацію прийшов без паспорта і з собою мав лише депутатське посвідчення. Працівниця авіакомпанії відмовилася реєструвати за ним Калісніченка. На що він пригрозив їй кримінальною справою, звільненням та перспективою стати двірником? Ви мені хамите, Ви мені мішаєте Зрозуміло? Ви мені хамите. Вы хамские, нарушаете Конституцию, понятно? Нет, нет, это нормально. Это хорошо, девочка. Это вы сейчас мне будете работать в другом месте. Я с удовольствием посмотрю, что вы будете делать в прокуратуре, и потом как вы будете на улице подметать. Все основные средства массовой информации пристрелили сообщением о том, что один из депутатов Верховной Рады был задержан в израильской гостинице вот за подобными деяниями. Так называется, поехал по святым местам. Естественно, заинтересовались, а кто же это такой. Нам сказали, что это депутат от города Севастополя. Я сделал соответствующие запросы компетентные органы. Как только получу достоверную информацию, я оповещу севастопольцев об этом. Не хватало, чтобы город-герой в Верховной Раде представлял человек, мягко выражаясь, с нетрадиционной ориентацией. Если ты работаешь в команде, твои цели понятны, очевидны, то тебя поддерживает население. И я специально пошел в Мажоритарный округ, чтобы, как на силке правды, проверить, действительно ли я правильно понимаю население Севастополя, действительно ли я понимаю население Украины с теми целями, которые я реализую. Я против львовско-гальских диалектов, которые засорили сегодня средства массовой информации. Я не считаю то, что нам предлагают, украинским языком. Это отрыжка того, Та часті України, яка когда-то Но... була постоянно под чим-то гньо, господин Лісніченко на філоділі по, -по науке львовско галяцького діалекту не существует. Но а сегодня вот ваш... мы сьогодні ми mm -hmm. Здесь не Зісні здесь не шоу. Здесь люди работают над будущем нашей страны. Регионалы вчить Олега Медуницю із батьківщини. Герой таблоїдів Олександр Онищенко та Вадим Колесніченко сил не жаліють. Хипаку включить мікрофон. Шановные депутаты! Так, драки будут, как вы думаете? Ну, честно говоря, я там не вижу больших претендентов подраться. Ну, если ума нет, ну, как всегда, будут продолжать драться. Вы будете участвовать, если вот придется? Ну, если вы обратили внимание, я никогда не проявлял инициативу. А девочка приболела? Здравствуйте, проходите. Ви болеете? у вас голова проблеми. Віті, от больного чоловік. Партія регіонів перейшла усі межі допустимого, влаштувавши путь Так званий, я думала про наслідки, але важливо саме зараз відреагувати від громадянського суспільства на злодійські дії щодо українського законодавства щодо українського народу, якому плюнули в обличчя. Я есть просто расстроен. Расскажите да, ты, чекайте, вы пили, люди. Я? Ужас. Расскажи, вы Ужас. На Ужас. Новейший... Горе. Ужас.